Здравствуйте. Здравствуйте. Вы четвертый тариф, наверное, с 1 до 2 сначала. Завертайтесь. Девица, э, нужно э, сделать опекунство на дочку, на сына. То есть, ну, чтоб она опекала. Мы так и не делаем. Нотариус sí. не делает? Нотариус опекунство не делает. Это и социальная служба, и суд. Есть там для понятия опекунство. Нотариус не делает опекунство. Ну, я вам скажу, чтобы вы поняли. Ей 20 лет, ему 17 лет. Жена уезжает из Германии. Сын хочет остаться. Вот надо сделать опекунство, он будет 18 лет. же дееспособный а? вас. Вы имеете в виду, что представлять просто интересы лидеры вместо мамы? Да, да, да. Это не опекунство. Опекунство а – это сейчас дееспособный. Он же у вас дееспособный. Нет, все нормально, слава Богу, и дай Бог. Я понял, может я неправильно вырезался. Ну чтобы а, она, да. вот, смотрите, они стоят уже в центре, да, жена уезжает, чтобы она просто, ну как бы, ну вместо матери, как, ну как она называется, я не знаю, я что-то думал, что опекунство. Нет, это не опекунство, если вместо мамы, то надо хотя бы образец. У нас такого нет. У вас нет? Нет, вот. мы не делали поэтому. Это восемнадцатый, ну это дом. Да восьмой. То есть даченка восемь. Да. Потому что у не знакомая, значит, она не у вас. Там, вы, это не одна контора, Нет, нет это я... две разные. Потому ну, там... может, она там делала, она сказала, что она очень полезно. У них заявление, а ну это заявка идет, где представлять интересы во всех там органах за границей. Да, да. Там есть такое понятие, как бы, ну это не совсем опекунство. это Германия вообще. Да. Ну там заявление, идет то такое. Они заявляют, это, это заявка. Но она же должна была заверена как там. Сейчас да. я туда зайду, может там. Ну, так вы же хотите от мамы, правильно? Ну, от, от родителей получается. Это от от родители делают, мама и отец делает. Мама здесь тоже находится. Мама приедет. Ну, они приедут через месяц. И вообще, сколько этот документ имеет что... сил? Де... Ну мы можем написать совершеннолетия, либо на год. Год в основном. Самый максимальный срок это год. Угу. А в чем оно будет разница? Потому что у нас 18 лет сольничной наледи, а у ну, германцев да. 22. Ну, мы можем сделать на год, не больше. Не на год, да. Ну, на, в принципе, на, Вы и... приходите с мамой, берете паспорта коды, свидетельство о рождении сына, свидетельство о рождении, не паспорта, а свидетельство, о свидетельство о рождении. Свидетельство о рождении, паспорт мой, код мой, мой, паспорт на. жены, код жены и сына, свидетельство. И 20 а дочь, а дочке ничего не надо. Вы можете взять фотографию паспорт. паспорта, да, где написано. Но она что -то тоже происходит. будет. Она вот Ну, что она будет. не нужна, как бы как таковая, просто можете взять ее паспорт. Сколько это стоит? Восьмой. Блин, цена совпадает. Она, сказала, 8, 8. она, она, она всех, так, у всех одинаковая цена. Все мы можем быть одинаковые. Ну, просто это заявление, это недоверенность, это просто вот такое. Ну, я сейчас не я ей перезвоню, это а Оля, она делала. Что-то мы решили, что это как опекунство. Это будет обширное заявление, где там касается вот этих компенсаций, если становиться на какие-то там... Да, да, ну, да, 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 обширненько, да, да, да. Обширненькое, обширненько, большое, большое. Не совсем как для выезда, а вот такое вот, но большое. Я понял. Именно для Германии, потому что в основном Германия требует... Э, вот, э, скажите еще один вопрос. Так, на год это... На сколько оно будет делаться? 15-20 минут. 15 она сказала 2-3 дня. Хорошо, тоже не сходится. Это завис... Нет, 2-3 дня это у нас была загруженность. Если делали вот в ближайшие месяцы, у нас была колоссальная Нет, загруженность. Нет, она может даже или в прошлом году делали, в этом году, может, в начале. Но ну, это не последний месяц. Нет, 2-3 дня мы не делали. И там тоже не делали 2-3 дня. То есть это в зависимости, просто если было много-много людей, мы могли взять документы и сказать, что Подойдете тогда, то и все. Скажите, его надо будет переводить, то заявление? Это вы спрашиваете в Германии? Скорее всего, да. Скорее всего, да. Да, потому что он будет в Германии. Хорошо, сейчас я тогда позвоню и... ...когда сделают речь, могут скинуть... Вернулся я к вам, угу. не могу я ей дозвониться, зашел к вашим соседам, у них, оказывается, даже значит наделал обос. У них нет даже образца такого. У девочек? Нет. Да. А а дочка, не поняли, Вообще, нет, я ей объяснил, я если же объяснил. Говорит, что за, мать за опеку, то опеки нет. У нас нет понятия опека. Как вот я говорю, у нас нет понятия Ну вот опеку. я тоже, я говорю, я не знаю, как называется. Я говорю, просто Понятно? мать я говорю, уезжает, дочке 20 лет, сыну 17, и он как бы несовершеннолетний. Это не не называется фактичный догляд за детым. Да. вот тут у них всякие чем заход, беженцы, аппетиты, запад, и все такое вот финансирование. И если вдруг госпитализация, вот это будет вот тоже. Все <соединяем> это записываться к вам не надо, Нет. да? Просто приходим. Так чтобы я понял, еще раз себе напомню. Получается паспорта родителей, коды родителей, родителей. Следит... Средит... Желательно. оригинал. желательно, оригинал. Да. Оригинал и паспорт оригинал или ксерокопия паспорта Съембрин. дочки? Так, да. так. Все, так. и больше ничего, да? Спасибо. До свидания. 849. Да, Все, да. спасибо. До свидания.